Комендантську годину у слов'янську не вводитимуть. Мешканці можуть спокійно пересуватися містом у будь-який час. Є деякі обмеження руху транспорту на трасі Харків-Ростов. Про це сьогодні заявив секретар міської ради. Далі пряма мова. Дело в том, что периодически возникают разные информационные э, такие посылы, которые будоражат нашу общественность и город. Последний такой посыл по поводу э, введения комендантского часа. Еще раз говорю, никаких военных наступлений, никаких атак на Славянск не будет ни сейчас, ни впредь. И никаких комендантских комендантское ограничение или комендантское ведение часа, соответственно, тоже не будет. Что касается ограничения по перемещению по трассе Харьков-Ростов и Донецкой, после 18:00 вводится ограничение для военной техники. Для военной техники и это, опять же, делается в целях ну, как бы, защиты или э, ну, удобства мирного населения, чтобы в ночное время военная техника не перемещалась. Что касается гражданского транспорта, есть рекомендация национ... ну, штаба Национальной гвардии и штаба АТО после 23.00 23 в ночное время до 5 утра, условно говоря, по возможности или без излишней, ну не не такой а, насущной необходимости не перемещаться по трассе.